Здравствуйте. Здравствуйте, Григорий. Да, вы. Как у вас дела? Как у вас настроение? Слава Богу, слава Богу, все в порядке. Перспективы у нас достаточно хорошие. Поэтому и настроение хорошее. Как у вас дела? Откуда вы? А, у меня все хорошо, Я из Твери. есть три. Я... Есть этапом, да. Этапом из Твери. Да. С... Сколько не раз вы за сегодня не уже не слышали? слышали эту шуточку, так сказать? А вообще, за сегодняшний день только первый раз. Вот видите, как оно, да? Как я оригинален. Конечно. Чем занимаетесь Депутацию в Твери? Не это же депутат. Прямо депутат сразу. Нет, я народный губернатор. Понял, понял. Депутат. Да, депутат сегодня есть, а через 4 года нет. Народный губернатор это, так сказать, пожизненно. Понятно, понятно. О чем общаетесь в целом тут? Делюсь радостью с народом э, Россиюшки, как бывший согражданин, как бывший соплеменник, э, спешу поделиться радостью. Хорошо, жить э, не под влиянием Кремля. Не знаю, как в Твери, у вас там Москва недалеко, этапом как раз э, из Твери в Москву. А у нас тут ага. на Белгородчине э, рядом Украина, поэтому нам лучше с ними как-то, наверное, от Москвы далековато. По дороге падает на нас, мы решили, что мы его в баню. Проведем-ка мы референдум, и будем жить э, без Москвы. Чуть кормить Москву. Ну, да. У нас ну, тут понятно. газ добывает. Шебелинское месторождение еще со времен Советского Союза. Весь газ уходил не на нужды региона, а в Москву, потому что он очень высокого качества, в отличие от Уренгойского и, и Туркменского. Так все-таки вы в Белгороде живете? Да, да, конечно. Я же народный губернатор Белгородской народной республики или где? Я, может, что-то путаю? Почему? Ну, Донецкая же Нет. есть народная республика, Луганская есть народная республика. А, вы имеете в виду, что и то, и то как-то. И, и то, и то народные жив... республики, конечно, которые воспользовались уставом ООН и правом нации на самоопределение. И мы тоже решили. А там нации какие-то пожелают. Ну, народов. Это же вопросы перевода. Э, правом народов или нации на самоопределение уставов, он Звучит в английском языке слово нация и народ, по-моему, торжественны. Mm -hmm. Понял, понял. Вот, поэтому как перевести? Ну, прав Луганская, ж... луганский народ, донецкий народ, народ Донбасса воспользовался, правом народов на самоопределение и мы воспользовались. Кстати, а они так имели право вообще сделать? С моей точки зрения, имели или не имели, сейчас не имеет никакого значения. Мы используем прецедент. Прецедент был, мы его используем. Угу, понял. Ну, в некоторых правовых системах мира существует прецедентное право. Ну, там, правда, в отношении судебных решений. Но мы поступили исходя из аналога правового. Понятно, понятно. В общем, об этом вы общаетесь. Да, да, я делюсь радостью, это же хорошо. Вы же, надеюсь, поддерживаете меня. Как вы насчет того, чтобы такой же самый референдум провести в Твери? Ведь есть народ твери. Какой-то народ твери существует. Тверчане, какие-нибудь. Тверчане там. Твер, тверской язык, культура тверская, это история твери. Это, по-моему, ну, песни какие-то, Господи, про тверь. Разве есть такие песни? Про, ну, не знаю, про, про Донецк или Луганск. Нет, вот тут этапом из Твери, зла немерено. Это, это есть, какой-то тут княжество. Какой-то есть, какой-то есть, да. Вот я тоже считаю, что сформируется народ Тверской республики. Э -э, национальность Тверская какая-нибудь появится обязательно со временем. Ну, это же формируется э -э, в этапах становления государства, формируются и нации, ну, национальность Верно же? Вам кажется это смешным? А в отношении Донецка-Луганска не смешно? Конечно смешно. Ну, а почему тогда наш народ это хавает с телевизора? Я не знаю. Может они просто не могут. Я не знаю, почему они не могут это сделать. 140 миллионов людей хавает с телевизора про какой-то народ Донецка и Луганска про ну, какое-то право народов на самоопределение. Какой народ определился в результате ре реализации права народов на самоопределение в Крыму? Какой народ получил свою государственность, у которого его не, mm -hmm. ее не было до этого? Но вообще там жили какие-то крымские татары. Да, и что, они получили государственность? Появилось какое-то крымско-татарское гос государство? Нет. нет. Так нет. где же реализация права народов на самоопределение? Не знаю, честно, для меня это как было. А чем вы занимаетесь? В целом в данный момент с вами сижу. Общаюсь. Нет, нет, э, а? ну в, в своей деятельности повседневные. Ну данный момент вот пытался устроиться нормально уехать, но немного не получилось, поэтому пока. Вот так вот кручусь как могу. Я да должен сказать, закручу. что в ближайшее время, исходя из того, что, скажем, в Белгородской области э, сейчас снизились выплаты по контрактам с 3 миллионов 100 тысяч до 800 тысяч рублей. В Белгородской области снизились выплаты mm -hmm. при подписании контракта. Эта тенденция мне говорит о том, что, возможно, в ближайшее время снова будет объявлено о мобилизации. В каком виде? Частичной или какой-то еще? Потому что ну, законы этого не прописывают. Не прописывают. Mm -hmm. Поэтому, если вы уже решили ехать, то ехать надо сейчас. Да, хотелось бы, честно говоря. Но, а, ну, то, пока... а то ехать придется в другом направлении. Ну, я бы, конечно, не хотел бы. Я понимаю. Поэтому подсказываю. Снижение выплат по контракту влечет за собой в ближайшем времени мобилизацию. Mm -hmm. Я совершенно... знаю, у некоторых людей. Вот, допустим, как на станции у них есть бронь, получается, от этого. Что-что? У... у некоторых от этого есть бронь. <laughs> Вы понимаете, что в процессе мобилизации. Ах ты ж, елки-палки. Печалька. Надо працевало. Не допрацювали. От Германікос підказує, підтримуйте канал також, друзі. Це зовсім не зайве. Поїхали. <кхи> Володя Кухта, мої вітання. Два в нас діючі збори на військо. «Ташка» для кракену» невеличкий. Ну і наш постійний збір на підрозділ та «Хівництво горобця, небесні вершники в перекладі української. Який діє вже достатньо давно. І дай Боже, щоб допомагав хлопцям. Долучайтесь, дорогенькі мої, долучайтеся. Гарный пиджак. Гауляйтерский, Кейтор. Гауляйтерский. С пинжак с карманами. Жалко мне маха пинжака с карманами. Ванька в нем такой красивый.